моя любовь, наверное, по работоспособности вот это самое интересное. Так, я левша, задержим. Это кайф. Недавно ездили, причем я стараюсь его плотно держать, все равно отдача бьет. Если расслабить руку. Мы недавно ездили на стрельбе, все стреляли с ЧЗ-75, там, по-моему. Вот. И с пистолета. И прикольно, вот напоминает что-то